очень мало в этом дивизионе, очень мало таких боксеров, которые хотя бы могли бы скопировать Александр. Ночесвин он э, сдатен до импровизации, и это очень неудобно для его суперников и для Андрея Князева, в частности. Ну а вариативность атак Александра Усика просто зашкаливает, руки держит повыше. На тулуп Хочет раскрыть максимально своего соперника, который пока что, как мы уже зазначали, высоко тримає кулаки. Сильных российских крузеров на сегодняшний день. Помню, что во всемирной серии бокс вес. А это означает, что он находится в оптимальной кондиции. Хорошая атака. От Саши мы так, видели. Мы в розрез. Но... В лучше, в лучше кулак Усика. Пока что такое впечатление не вкладывается в удары Александр действует так легко и непринужденно. Ну, это, так сдается сбоку, но не сдается, что... Що... На боксе Украины мы посмакуем повторы. Контратака от Александра. Не успел поставить блок Князев в исполнении. Усика. Но что интересно, сейчас по э, во дворце спорта все встают и поют гимн Украины. WBC, WB также из России. Это Григорий Дрозд и Денис Лебедев. Азев достаточно хорошо изучил соперника, хорошо подготовился. То, как он перекрывается и работает корпусом. Этого удара на Власне, і через це. От настільки він нестандартний, спільний до імпровізацій. І не передбачуваний для суперників. от Хороша атака Олександра Узека. Так, да, не... і шукає можливість все-таки. Коли, чекає, коли відкриється князя, власне, ми це і бачимо. Відкрився піймав його Олександр. І мені здається, важкувато було на ногах князеву. Да, Тут уже росіянин. І но... його спроби зараз хоч щось зробити. Видаються дуже-дуже млявими. Натомість Олександр зараз на коні. І робить у ринзі фактично все, що хоче. так от з гонгом рятує гонг, мені здається, росіянин. І відповідь. Ну, тут, власне, здебільшого в захист Олександр пробивав. Хоча дає, ну, ну от, бачимо, що знаходило. А от і мама Олександра Усіка. Її емоції. Сейчас стал сам себе промоутером. Okay. Punches, <плодисмент> <плодисмент> В целом он правша. Какие жесткие удары вот так что, конечно, ставку Князев наверняка делает на победу досрочно. Сдавалось, что поплыву уже российский боксер, а Лэнди... Но все держит. То, что удары и плотные проходили от Александра. Все больше и больше. Бьет кулу. Раскрывая максимально Князева. И мне здається, что уже націлився на нокаутующую на серию украины Побачимо, что удастся с Мощная атака от Князева чуть ниже пояса показывает. Остался в углу украинец и этим не смог воспользоваться. И Князев. И просто такая побытие властовая Александр Пульцев, российскому боксеру, нашего чемпиона. вот все так. Князев. что ж, восьмой раунд. Не так много осталось за завершение этого поединка. Еще раз напоминаем, 10 раундов. І знову ледве-ледве встояв ледве на ногах князів. При тому, що продовжує доволі непогано перекриватися. Хоча все одно, все одно бачимо, як проходять удари українця. Але загальна кількість пропущених ударів все одно неабияка. Так відповідає, так намагається бути агресивним. але... Это вот такая роскошная контратака от Александра Усика. А Долго он ждал ее пробил. и град ударом сейчас обрушивает но на соперника Александра Усика и Миккивен останавливает бой. А... Да, не упал князев, но микивен решил, что с него достаточно. И мы не спорим, мы согласны с таким решением, я думаю. Мы смотрим, как это было. Длительная атака. Просто засыпав, засыпав ударами Александр Усик Андрея Князева. Да, где-то, конечно, Князев э, не согласен с остановкой. Понятное дело, что он хотел продолжать бой. Ну, это спирное питание. Чи хотел вот это что происходило тут в Ринзи? Да, но тут принимает решение рефери, а не Князев. Так, э, Микки Вон досвідчений рефери, тому давайте довіряти його, ніж Так вот, Марко Кук на титул которого, по всей видимости, нацелилась команда Александра Усика в июне защищает свой пояс против первого номера рейтинга WBO Шиштова Гловацки. а потом, возможно обратить свой взор и на Александра Усика. Хотя в его планах также был и переход в супертяжелый вес. И он хотел бросить вызов самому Владимиру Кличко. Посмотрим, как оно будет. Время покажет. Вот такой своеобразный танец нашего чемпиона.